Командир отделения первой пожарной части старшина Герыч. 00.21 поступило сообщение о загорании по улице Канатная 7. По прибытии пожарных подразделений было обнаружено загорание открытым пламенем с балкона третьего этажа. Ориентировочная площадь 10 квадратных метров. Был подан один огнетушащий ствол на тушение. В ходе тушения пожара было обнаружено по месту вызова два трупа. Задействовались газовая служба, наряд милиции. И по месту вызова работало два отделения пожарно-спасательной техники. Где твои помощники? Сейчас 55 поступило сообщение на пункт связи части 2 ДРПЧ. По сообщению было направлено два отделения. По сообщению было загорание, э, сан... загорание тех здания на санатории Чкалова по адресу Французский бульвар 85. Э, по этому адресу направляется подразделение по повышенному номеру вызова, то есть по второму номеру вызова. На данный пожар приехали двумя отделениями. По месту вызова следовало подразделение по повышенному номеру номер 2. На данный на момент прибытия было загорание настоящего здания на древочной площади 90 метров квадратных. Было подано на тушение го Б. Второму номеру повышенному был дал отбой. Далее следовало номер 1 То есть на пожар выезжала Приехало 4 единицы техники на автоцистернах. Сложности тушения пожара были в том, что на момент прибытия со стороны администрации объекта не было предпринято ни, ни никаких действий по вскрытию дверей. Здание очень большое, имеет много входных дверей, двери все прочные. То есть с их стороны никто не посадился в том, чтобы открыть эти двери вызвать сюда ответственного лица. Даже как бы усложняла сложность пожара, внесенная температура на улице, пострадавших по месту не было. Начальник РУЛа 2-й капитан Зюмкин Игорь Васильевич.